Был Ваши короткий анализ сегодняшнего матча. Полностью проиграли подбор сегодня, вот, даже если по цифрам посмотреть, 43-31. Плюс, Ну если откровенно говорить, команда Черкас сегодня была сильнее. Провалили отрезок, конец первой четверти, всю вторую четверть. Вот И, к сожалению, игра закончилась очень печально для нас против извинения у наших болельщиков, которые приехали нас поддержать. Вот. У нас есть еще шанс пробиться в четверку, и могу пообещать, что за этот шанс мы побьемся, дома выйдем и будем воевать. Не играть в баскетбол, а воевать. Было так со стороны немножко заметно, что психологические это давление, что ли, вот возможно перед вторым матчем очистить, скажем, память кэштом, да, и по-другому выглядеть? Ну, насчет психологического давления, я не знаю, может, показалось, может, он действительно есть, но я не заметил, что в нашей команде было какое-то психологическое давление. Мы просто, может, перегорели, может, не знаю, но где-то не справились с эмоциями, там, где надо было бросить, не надо было бросить, бросили, там, где наоборот, надо было бросить, не бросили. Провалили игру в защите, не остановили быструю игру соперника и результат на лицо. Спасибо. Это Бипа. Комментарии и анализ сегодняшнего матча. Ну, анализ очень простой. Во-первых, <клых> По поздравляю команду Черкасс, они сегодня заслужили эту победу. И что я могу сказать? Первое. Мы были 9-4, когда нормально начали игру, нормально выполняли план на игру. Но потом у нас есть такое слово в баскетболе Игровая действительно которая сегодня отсутствовала. То есть то, что мы договаривались сделать, все пошло наоборот. И Черкасы как раз на этих моментах, где мы должны были доигрывать комбинации, где должны были ставить заслоны, быстро открываться, мы это не делали. Делали неподготовленные атаки, которые мы не должны были делать, и все получили в спину. То есть отрезок 32-15, мы провалили, плюс у Черкас все полетело. 10-6 трехочковых, 60%. То есть они, они воспользовались нашим, нашей неразберихой в той, которую мы не должны были делать. То есть та игровая дисциплина, вот я вам расшифровывал. И как раз все забили нам в спину, и потом, когда пошел отрыв, мы уже не могли вернуться в игру, а черкасы поймали кураж, и уже нас, то есть уже игра была сделана, там зажали уже. Поэтому, так, Вы на 10 подборов раз. сделали меньше на своем щите, чем черкасские маты. А, то есть желание mm. не было или. Mm. Нет, желание было, но просто видите, как те исполнители, которые должны были основные игроки у нас играть, биться, бороться сегодня, сыграли, скажем так, не лучшую свою игру. То есть они в чемпионате по-другому играли, как бы готовились, и нормальное состояние людей было, ну что-то в головах игроков, наверное, такие игроки. То есть именно в, на, в сегодняшний день, как сегодня они играли, они не, не должны так играть. Это не их уровень. То есть если игрок нормального уровня, у него что-то не получается, он должен перестроиться. И ниже определенной планки падать не должен. Поэтому сегодня вот это, наверное, произошло с игроками. Спасибо большое. Да, до свидания. Олександр Кольченко, гравець баскетбольного клубу Чайкайський МАФ. Ну, з перемоги ДБ і з 1-0 в серії. В короткий коментар і бачення сьогоднішнього матчу. Дякую. Не буду там багато говорити по поводу ігри. Скажу, що ми мы... поздравляємо прежисту команду, ребят, тренерський состав. Це заслужена победа, що что... ми зробили просто маленький такий шажочок Поставили поставленню наших цілей. І сказати, що нам потрібно настраиватися в сьогоднішній Одесі, тому що гра в Одесі, я думаю, В 90 она будет совершенно отличаться от, нынешней, от сегодняшней игры. Нам нужно минут 2-3 дня восстановить свои силы и подготовиться к игре в Одессе. Повторю, что будем играть на победу. Хочется, силы силы, силы не растрачивать на лишнюю игру, еще раз. Будем стараться закончить эту серию в Одессе. Спасибо. Максим Кирюцон, главный тренер баскетбольного муниципалка Санкт-Петербурга. Послушал ну, на в сегодняшний во-первых, хочется поздравить всех, поздравить всех болельщиков, которые пришли сегодня. Мы очень переживали, что не, не набьется зал, потому что в 5-часов игра очень неудобна для людей. Но знаю, ко мне подходили некоторые болельщики говорили, что даже вплоть до проблем на работе, но люди. Сбежали просто с работы, пришли, чтобы посмотреть эту игру. И я думаю, что мы со своей стороны сделали сегодня для них праздник баскетбола. Считаю, что отличная игра. Очень, очень неплохо справились с поставленными задачами. В принципе, все игроки были, там какие-то небольшие провалы. Но в целом мы там пропустили чуть почти меньше 50 очков, пока Миссия не выпустил молодежь на последние пять минут. Хорошая защита, ничего практически не давали атаковать свободно. По нападению тоже были готовы. Считаю, что отлично отыграли. Есть над чем работать. 35 очков мы пропустили после потерь и подбора на нашем щите. Это уже где-то моменты потери концентрации. Как бы убрать эти 35 очков или хотя бы половину из них было бы лучше, конечно. После такой легкой перемоги, в основном, нет про перед другим матчем, психология информационной матчей? Что я вам не скажу, что сегодня была легкая победа Да, разница в счете Но эта разница в счете давал, Далась нелегко Парни все играли на пределе Я очень рад, что сегодня удалось сохранить Скажем так, их силы В плане того, что никто вот, Кольченко сыграл 26 минут и Бояркин 24 Остальные 20 и меньше Вот и как бы, Я очень рад, что так получилось Но вот эти вот 20, 26, 24 минуты Парням пришлось работать на 100% Даже на 110 Поэтому не было легкой. Все понимают, что эта победа – это результат тяжелой работы, и я уверен, что какой-то расслабленности на Одессу быть не должно. Но мы понимаем, что играть в Одессе в их зале будет непросто. Спасибо большое. Спасибо.